Добрый день, я хочу поприветствовать всех зрителей канала Фалеристика Живопись. Я рад вас приветствовать. И сегодня мы находимся в хабе Киевской Миской Державной Администрации на Владимирской. Вот. И у нас здесь прошел, прошла встреча клуба коллекционеров живописи. Встреча была очень интересная. Перший раз, але мені дуже сподобалося, те, що у вас дуже смі... змістовна зустріч, представлені роботи, представлені їх шляхи, представлені навіть такі прийоми, де можна подивитись на картину, це оригінали, це підробка, і можна придбати на аукціоні у вас якусь роботу. І у вас така атмосфера дуже така спокійна і інтелектуальна. Мені це сподобалось. Це дуже хорошо, добре, що в Києві є такий прошарок культурного простору. скажімо так, дуже цікавлююся живописом. Звичайно, пробую сама малювати. У мене немає світу, я люблю подорожувати, але я із подорожей багато чого цікавого, скажімо так, фотографую виношу і мені подобається це потім відтворювати в картинах. Звичайно ж цікаво, мені стало, які картини тут представлені. Подивитись на них, пізнати щось новеньке. Дуже цікава лекція була про художника. І картина його дуже цікава, мені сподобалось. Ось, і особливо цікаві були, звичайно, способи відрізнити оригінал від підробки картин. Ось, а на, аукціон, на аукціоні картина взагалі вперше, і мені було цікаво подивитися, як це проходить. Ось тому дуже дякую організаторам, все було чудово на найвищому рівні. І такі зустрічі, мені здається, потрібно проводити частіше для того, щоб люди ознайомлювалися з мистецтвом. Ось і, скажімо так, культурно, для культурного просвітництва. Я вважаю, що життя, звичайно ж, повинно тримати, тривати. І тримати нас, скажімо так, люди мають чимось жити, до чогось спрагнути. Тому що якщо ми будемо, скажімо так, занурюватися лише у негатив, то ні до чого хорошого це нас не приведе, і ми не зможемо допомагати нашій країні, нашим захисникам захисникам. Маємо бути в ресурсі, скажімо так, для того, щоб боротися далі. У мене будь-який формат про мистецтво це круто, <різь> це, круто це спілкування, це е, рост. Обов'язок колекціонера це зберегти це насліддя українсь, українське це коріння і завдяки колекціонерам, мабуть, це ще щось залишилось в країні, бо е, я Вважаю, більшість, мабуть, вже за кордоном. Повернеться, не повернеться, не знаю. Ну, Колекціонер свої, своїми грошима якось це підтримує і зберігає. Майже пряме відношення, тому що в мене архітектурна освіта, я дуже багато років займаюся дизайном інтер'єру. Ну а живопис це те, що людей надихає завжди. І я стараюся, що вихідні відвідати якийсь культурний захід, і я в дуже живопис. Тут я вперше, але я так розуміла, що це тільки початок, і я буду сюди часто приходити. У мене вдома також є е картини. От я дивлюся, що мені подобається, що я пройшла б, а на чому я зупинилася, хочу ще повернутися, подивитися. Першу, дякую. Звичайно, тепла, душевна, така дружня атмосфера. Дуже подобається, що проводяться аукціони цим клубом Колоритм. Дуже подобається тим, що сюди приходять люди, дуже талановиті, художники, різні особистості, які теж приймають, беруть участь у Аукціонах і в таких заходах. Дякую організаторам за те, що запросили на такий захід, і до нових зустрічей! изменили формат нашей встречи, чтобы как бы не было похожести, не было одного и того же каждый раз. Напомню, что встречи проходят не так часто, всего лишь раз в два месяца, вот. И сегодня формат был изменен в том плане, что был доклад, информация об одном художнике, а не об о двух. И сегодня мы послушали информацию о народном художнике Украины Василии Гнатовиче Игнатьевиче его это один из любимых моих художников. Была две работы его представлены у нас на галерее, в галерее нашей. И также был формат новый сегодня в том плане, что каждый желающий мог показать свою работу коллекционную и про нее что-то рассказать. А чего она автора, где приобрели, почему она понравилась, что в ней вот такого интересного. Вот, как она себя чувствует в коллекции, скажем так. Вот, вот Это был очень интересный формат, потому что выступающих было, я думал там, ну, наверное, все буду я говорить о своих э, коллекционных работах, или, может быть, один человек то еще найдется. На самом деле было несколько выступающих, вот, где-то до пяти человек, и это было интересно послушать. Это не было две фразы, это не было там э, одна минута, а каждый рассказывал достаточно долго, достаточно обширно о своих работах о своей работе ту которую хотел показать нам всем вот и в этом этот формат был очень был очень интересен вот также я показал третий э, способ определения оригинальности художественных произведений и как отличать оригинал от подделки от фальшивки вот это был тоже третий способ он был тоже интересен вот отвечал на вопросы всех присутствующих у нас был пол, полный зал сегодня ну и конечно же это а аукцион аукцион где из четырех работ я предложил выбрать две которые будут проданы на аукционе с одного доллара вот О обе работы ушли были торги были в общем захватывающее это зрелище интересное люди торговались в общем и победители довольны приобретенными работами работы коллекционные работы в коллекцию Естественно, это интересно. Они небольшого размера, однако это пополнение коллекции было тоже приятно. Ну и плюс, это после всего мероприятия, это общение, чайпитие, общение, обмен мнениями, обмен э, какими-то контактами, какие-то предложения появляются для выставок, для участия в каких-то заходах. Вот в, для будущих встреч, для будущих обменов каких-то и так далее, и так далее. То есть в этом плане сегодняшняя встреча она отличалась от предыдущих, и она прошла очень-очень успешно. Я доволен этим. Ну, скажем, большинство музеев, в том числе художественных, они не имеют возможности, не имеют своих фондов покупать что-то, покупать какое-то пополнение своих фондов. Вот поэтому. Живопись расходится, она, к сожалению, покидает нашу страну, тем более во времена войны. И только коллекционеры, они, в общем-то, какую-то часть живописи, ценной живописи известных украинских художников, они сохраняют в своих коллекциях благодаря тому, что они приобретают их на аукционах, что они их берегут, что они копят, свои коллекции пополняют и так далее, и так далее. Поэтому, конечно же, в этом плане они сохраняют, э, скажем, генофонд украинского, украинской живописи, если так можно назвать. Э, периода соцарт, периода, которая, где работам по 40, 50, 60, 70 лет, вот такие вот работы, они ценные, они исторически ценные, они художественно ценные, они коллекционно ценные, это уже антиквариат и вот эти работы, они сохраняются, остаются в Украине. Конечно же, в этом плане коллекционеры ведущую роль играют, с моей точки зрения. Рейтинг украинских художников, это впервые такой рейтинг будет выпускать Национальный союз художников Украины. Я, делал, я сделал положение, я сделал программные документы, как определять этот рейтинг. Он будет иметь 9 категорий. И всех художников, членов, Национального союза художников Украины, они будут все в этом рейтинге. То есть там семь с половиной тысяч имен будет. Вот. Мы сделали это по принципу, как это уже есть, скажем, в международном рейтинге. Вот. Международный рейтинг есть такой, и мы взяли за основу его принцип, добавили наши украинские нюансы, скажем так, наших художников современных и не только современных. Этот рейтинг будет рейтинговать художников, начиная с 18 века и до сегодняшнего дня. То есть и тех, у которых уже нет в живых, потому что их работы есть, их надо как-то оценивать. В общем, там будет не только рейтинговая категория, но и предложенная цена за работы определенного размера. Это и живопись с маслом, и акварель, и смешанная техника, и графика, и так далее, и так далее. То есть вот такие вот как бы техники. И на бумаге, на картоне, на холсте все это будет предусмотрено в этом рейтинге. То есть такой рейтинг готовится. Он будет и в интернете, и он будет продаваться в печатном виде в Центральном доме художников. Мы показательны, это сегодняшняя встреча, потому что действительно появилось уже несколько галеристов, несколько специалистов, несколько коллекционеров, с которыми можно говорить о покупке, о обменах живописи, о как, как, какой-то активности, скажем так, а не просто Люди первый раз пришли, и просто слушают тебя с открытым ртом, все, что ты говоришь, а, в общем-то, как бы, я тоже хочу что-то послушать, я тоже хочу с кем-то о чем-то поговорить, поменяться, может, какой-то работой, в общем, получить какое-то предложение к своим работам или предложение выставку провести, то вот сегодня это был э, уже сдвиг с мертвой точки, скажем так. Вот, вот, я ожидаю, что это настоящий бы был бы клуб коллекционеров, где были собраны лучшие представители э, именно коллекционеров живописи нашей страны или хотя бы нашего города. Хотя бы. Я ожидаю вот такой прогресс этих встреч. Вот, то сегодня это уже ну, первый такой камушек, где какой-то уже более-менее практический результат был вот моей этой идеи, которую я воплощаю в жизнь. Спасибо за внимание. До новых встреч. Предлагаю и приглашаю вас посещать наши собрания коллекционеров живопись. Спасибо. До свидания.